Красная машина готова? Нет. Иди в гараж. Подожди. Вот это? Нет, твоя. Какая? 3000 ЕГТ. Ну ладно. Пойду доделаю. Всем привет. Машина стоит. 5 недель я заходить не мог. Смена расписания. 3 недели я промучился вот с этой штукой. Это у нас стекловолокно. А это щитки тормозных дисков спереди. Да? Они у меня все, если вот так покажу вам, видите, все в решето. Видите, просвечиваются. Они все насквозь ржавые. Я же такой думаю, да ну, я и так, и так, и так. Подумал, ну все, сделаю стекловолокно, укреплю их, покрашу, все будет красиво. Промучился я очень много, потому что я никогда не работал со стекловолокном и с эпоксидной смолой. Слишком много отвердителя. Получается вот такие вот формочки классные, да? Супер формочки. Слишком мало отвердителя. Ждем неделю, пока оно засохнет, да? Но не в этом суть. Одну-то я сделал, и вроде бы довольный я. Почухал. Вскрыл бруноксом, преобразователем ржавчины, чтобы он не ржавел. Потом помазал эпоксидной смолой, подождал, она стала липкая. Нанес стекловолокно, которое я купил дофига, чтобы сделать еще защиту топливного бака. Нанес один слой, сверху промазал все, да? Ждал, наверное, неделю, чтобы оно засохло, потому что, говорю, добавляю слишком много отвердителя, он твердеет максимум быстро, и я не успеваю и с ним работать. Наношу слишком много отвердителя. Мучился я, пробом, методом и ошибок я нанес все-таки. Один слой, подождал. Съездил на картинг, под дождем покатался. Леша! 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 Дрифт, это наше все! У-ху! Второй слой, подождал. Съездил в Барселону на Формулу-1 без билетов. Третий слой, подождал. Ездили в Валенсию на тест-драйв Model 3 и Model X. Ой, боже мой, уже у него осторожно. Вот это... Слушай, Юра, это было... Это же... Ой, ёперный бабай! 3 слоя с одной стороны, 3 слоя с другой стороны. Между каждыми слоями пришлось зачищать наждачкой, чтобы оно было гладкое и красивое. То есть реально оно прикольно выглядит и классно. То, что оно там просвечивается тоже, вот там видно. Вот эта дырка, вот эта дырка, вот эта дырка, вот эта дырка, вот... А, это дырка, чтобы прикручивать. Все, и такой думаю, ну классно. А потом мне написал подписчик, говорит, слушай, а чем ты пропитываешь стекловолокно? Я говорю, ну как бы эпоксидной смолой. Он говорит, слушай, так она же у тебя при температуре раскиснет и станет киселем. И я такой думаю, да нет, написано же 1200 градусов, да, потому что стекловолокно держит 1200 градусов. Вот. Стекловолокно-то держит 1200 градусов, да, это специальное стекловолокно по структуре как карбон. Оно держит, но сам этот, как его, эпоксидная смола, она 90 градусов держит, а рабочая температура тормозных дисков это 300 градусов. Если я поставлю эти штуки, видишь, вот так вот, оп, и оно просто-напросто горит. И прям, блин, серым пламенем, понимаешь? То есть это одно торможение, и мои щитки просто-напросто загорятся. Поэтому 3 недели я мучился, и все, что я сделал, получается коту под хвост. Жестянщика найти в Испании невозможно, никто этим тут не занимается. И как мой один знакомый сказал, я, наверное, единственный человек в Испании, который хочет что-то произвести в малом количестве. Теперь о хорошем, пойдем о хорошем. Вопрос. Какой? Есть варианты чем-то другим пропитывать? Или... Есть варианты пропитывать термостойкой
эпоксидной смолой. Но ее почти невозможно купить, и это очень сложно. Или их надо запекать, для этого нужна печь. Если, Короче, вот так в гараже из стекловолокна такие щитки делать если нельзя. сверху дать пару слоев термостойкой краски? Если сверху покрасить термостойкой краской, да, например, до 800 градусов, она снаружи будет нагреваться, сама железяка нагреется до 90 градусов, и что получится? Она отслоится от металла, потому что между металлом и стекловолокном это станет как сметана, и она, да, ее можно обработать, она не загорится, но она потом просто-напросто развалится. Первые, вторые, третий, четвертый варианты остались в мусорке, да, первых слоев, вторых слоев, третьих слоев и так дальше. Но давай о хорошем. Первое. Приходил, вот это ждал, пока эпоксидная смола будет сохнуть. Наблюдай, смотри. Видишь? Я руль поставил на место. Теперь можно поставить колеса и рулить колесами на месте. Кулису я, не кулису, а рулевую колонку всунул. Так, от нечего делать, пока оно все сохло. Короче, я очень сильно расстроился с этим стекловолокном, потому что я реально купил, 10 метров стекловолокна, оно же тоже как бы денег стоит. А получается все очень просто. Цена вопроса 500 евро. Вот этот щиток в Японии есть оригинальный, даже для моих тормозов. Я там померил. Короче, один тормозной щиток стоит примерно 70 евро, плюс доставка 20. То есть получается 70 евро левая, 70 евро правая, это 140, плюс доставка. А задние, которые тоже вообще без кусков, я думал сначала наклею, чтобы форму создать, потом здесь создать. А эти по 130, плюс доставка. То есть если их купить все 4 штуки, 500 евро надо заплатить с доставкой. Но я уже придумал опять, как сделать из железа. Но для этого надо идти к человеку, который занимается железом, вырезать из листового металла, плюс там сваривать, придумал. Но это надо стоять на коленях и умолять: пожалуйста, Ноэль или Густаво, сделай мне это. Цена вопроса? Давай. Цена вопроса? Без понятия. Ну, тоже ж не завод. Понятно, не бесплатно. Это будет как с испанским токарем. Понимаешь? То есть, наверное, будет дешевле купить, в Японии с доставкой. Они придут через месяц. Короче, я мучился, вроде бы настроил производство. Я, сначала попробовал просто мазать. Остаются пузырьки воздуха. Потом я пытался мазать и убирать пузырьки воздуха. Вот так пленкой наклеивается, потому что пленка, пластиковая пленка не прилипает к эпоксидной смоле. Потом я засунул его как-то вот так в ящик. Потом я пробовал вот этой штукой. У меня нету инфузии, то есть есть специальная штука, которая забирает. Потом я пытался вот в этот мешок. В мешок пылесосом вытягиваешь воздух, и оно типа держит. Тоже ни хера не помогает. Я перепробовал все возможные мои методы в моей голове. Но и сделал. Но если его нагреть, оно все развалится. Поэтому я расстроился. Потому что все, что я делал, даже. Здравствуй. Прямиком из Польши. Застрял я вообще, ничего не сделал на машине, ничего не поставил, ничего не прикрутил, только рулевую колонку. Распаковка. Ты смотри, он еще не такой ржавый, как мой. 3000 ГТ МБ668392. А у меня была серия. Когда-нибудь я начну новую серию, и типа блок готов. 9.2. Слушай, даже серийный номер такой же. Вот, это мой, который развалился. А это из Польши. Точно такой же грязный,
но мой был более ржавый. А что значит развалился? Что в нем? Развалился, потому что, да, его не надо было разбирать. У меня развалился вот этот электромотор, вот этот, его снимать нельзя ни в коем случае. У меня отвалились контакты. Знакомый мой в Польше походил по знакомым, по друзьям, по механикам. Никто не хочет за это браться, никто не хочет это реставрировать. Говорит, не-не-не, мы за это браться не будем. У меня, видишь, вот, когда-то припаивали напрямую, без реле. У меня АБС не работал. Тут с реле? От ржавчины. А здесь не знаю. А тут типа все на месте. Вот, одна релешка. Мацусхита. А у меня здесь немножко перепаяно, потому что у меня он поломанный. И напрямую вот тут кабель в это реле. Видишь, здесь нормально, а у меня вот это реле гахнутое. Так вообще нельзя было просто реле поменять? Потому что реле не купить, а мне Мартин просто... А похожее реле какое-то, примерно по той же. Ну, мне Мартин просто-напросто напрямую припаял, да и все. Так, да. Ой, колхоз. Да, в Германии тоже колхозят. Не, ну реально лучше. Тут нормально. Чухануть надо его, да? Ну, ничего чухануть. У меня вот на этом блоке, видишь, все какое? Закисшее. А здесь нормально еще все, более-менее. То есть его надо почистить бензинчиком, и тут все нормально. То есть состояние чуть-чуть лучше моего. Это да, это легко. Дремелем тут немного, да? Да. Потому что мой моторчик, вот кусок ржавчины, видишь? Вот мой, а этот чуть-чуть получше. Короче, я доволен. Главное, что работал бы. Вот так. Записывает камера? Ну да. Точно? Запись идет? 100%. Ну, Супер. Все, теперь можно инвестировать время, отчухать блок АБС, отчухать железку крепления АБС, которая в пескоструе, я ее туда положил, и поставить его на место. И прикрутить все тормозные трубки вот туда. Блок АБС становится вот здесь. Вот все трубочки, которые должны вкрутиться в этот блок. Вон пим-пим-пим-пим-пим. а, то есть тебе вот эти вот не надо, да, которые откусанные? Нет. Это все выкручивается, Вот сюда это, вставляется. Тупо Это- те прикручиваются, Это специально закусывать, чтобы туда грязь не попадала. Ага. А я свои павы начал выкручивать, и я сделал очень большую ошибку. Я постарался его разобрать и пытался выкрутить вот это. Раз, два, три, да. 4. Я их пытался выкрутить, и они, короче, ни в какую. И, короче, все жопа. То есть разбирать его Следующая. не надо. Да, разбирать не надо было. Хотя, знаешь, вот этот вот двигатель, я не знаю, как он работал. Он работал, но он как-то очень плохо. Все. Плохо ему, короче. Там. Короче, с щитками не получилось. Не знаю, что с ними делать. Блок АБС пришел. Вроде бы настроилось расписание. Поэтому следующая серия, наверное, будет поинтереснее. Спасибо за просмотр Mitsubishi 3000 GT. Уже 4 года я ей занимаюсь. Все. Всем пока. Спасибо. Может быть, кто-то из вас эксперт, и напишите мне или скиньте ссылку, чем обрабатывать, вскрывать стекловолокно для термостойкости. Может быть, есть какая-то специальная смола, которая там, например, до 400 градусов, и тогда я просто буду делать уже по накатанной, которую я придумал, и вскрывать специальной смолой, чтобы оно не было киселем. Спасибо. Опа.